Друзья, всем доброго ранку. Время у нас сколько там? 5.20. Приехал на пасеку. Уже на пасеке гул стоит. Пчела работает. Я не знаю со скольки она начала. Она только начала светать. Она уже начала работать. Несут полочек. Что я заметил? Пчела работает только рано-рано утром. Часов до 9 10 Максимум потому что шарик, как уже выходит, он уже скоро выйдет, наш шарик, то будет в тени 40 градусов, пчела уже только на воде будет сидеть, на поле она уже не летает, ну и, соответственно, лета уже нет. Я, друзья, сегодня привез 60 магазинов, вот тут они вместились, привез еще три своих маленьких улика, ну, слабенькие семейки там, ну, маточки поменяли, не новые, в общем, даже от водочки, можно так сказать. Сегодня буду накидать магазинчики, откроем 2-3 семьи, подаемся, что у них уже по медочку, так как подсолнух уже цвета И дней, наверное, 7, То есть тыждень уже как цвете. Ну, бачите, да? Гасает уже хорошо, лед пішов дебеленький. Значит, буду накидывать магазины, вскроем пару семей, подивимся. Потому что я в прошлый раз дивился, подливали хорошо так гнезда, то есть матку ограничивали. А матка в магазине поднималась. То есть ну, я без решеток, решетки не использую. По привесам, что хочу сказать. Привесы, конечно, не радуют. Наверное, из-за того, что жара такая стоит. Ну так, вот килограмма до полтора в день. Примерно такие привесы, да. Значит, ну все тут сразу поле. Оно лед хороший пчелы. Идея Д все в поле. За этой посадочкой сразу в поле. Давайте пойдем сразу на поле сходом. Я так дивлюсь, что оно уже процентов 70-80. В принципе, то свелося. Ему осталось тут еще пару дней. Бачите, пчелка есть. Все ковыряется, пытается найти нектарчик. Ну так. Не густо, конечно, в этом сезоне с выделением нектара. Ну, может, сорт подсолнуха такой. Я же скажу, при весе не выше полтора килограмма было. Вот так вот еще потрискана земля, бачите, влаги немає, такие трещины. То який может быть нектар? влаги нема плюс 40 жара в тени сегодня 38 стоит ну а на солнце сами представьте сколько это все градусов 60 будут все, шмелек а вы все и вредители пчел бачите пчелу поймал жучок и смокча Вот так и пчелка гибне на подсолнуху. А вот я я до второго поля. Только что в кустах дичек это То ли заяц побачил, что смелькнуло такое. Крупненькое. А что не успел побачить. Значит что, все, второе поле. которое находится метров 300 вот пасеки. Вот там пасека. Ну тут камера отдаляя, а на самом деле она намного ближе. Вот такое состояние. Сколько ему еще? Неделька. Здесь неделечка и начинаю уже цвести. Поле насильно сильно здорово, конечно. Но чуть-чуть есть. Трошки буду пчелкам сюда поработать. И, кстати, вот там за посадкой тоже есть поле. Но я туда не проезжал, не дивился. Там тоже здоровое поле. Я его давно уже бачил. Все только оно всходило. Кстати, нашел один прострел. Ой, все, желтенький. Вот тут пропустил рядок. Ну все, друзья, один Шевенуа. Ну все, на подходе следующий. Но ну, все равно неделька ему, а потом начнется уже более цвесты нормально. Так что вот такие, друзья, у нас дела. Ну все, открывается. Надо влага. А влаги нема Передают до 40 градусов вообще жестко погодка конечно так друзья ну открыл я очередный улик тут как бачим было поставлено 3 4 5 рамочек с вощиной вообще поменяно сейчас давайте откроем покажу откроем достанем пару рамочек глянем что у нас тут по вощине. Ну вощина ставилась еще давненько, конечно, но сейчас весной, это был зимовалый шестирамочник и расширялся вощинкой. Ну начинают, блять, воршок печатать, есть расплод. для уверенности так это тоже лощинка сегодняшняя ну тяжело ну тебя залыто медом вот, там, бачите и тут вообще трутовую сделали практически а, все и маточка хода прошлогодня красный меченый меточка уже почти стерлась ух ты бачите как льется друзья перевернул рамочку гляньте сколько нектара навелось не буду я дальше наверное разбирать его ставим все на место Викторчик лется хорошо, взяток идет. В принципе все нормально в этой семье Как видите улики уже подросли в высоту Значит раскидал магазины по всем уликам Время сейчас начало 11 дня. Значит, лед уже намного меньше, чем утром. И он, в принципе, это прекращается, можно сказать, лед. Ну хорошо, что сегодня хоть чуть-чуть ветерочек дуя. А то вообще штильцы не был. Значит, друзья, что я вам хочу сказать по поводу сегодняшней ревизии. Подивился я 4 семьи. Значит, что я хочу сказать. Так как не было месяц у нас взятка, пчелы были на домашнем тачку, стояли. Поподъедали вони, конечно, все запасы свои. У мене в каждом улику було ну, по 2-3 полномедні рамки. То можно сказать по нулям осталось. Ну там пятачки поставались, еще прошлогоднего меда. И пчелы сейчас работают на гнездо. То есть в магазинах на набрызки есть, но не богато. То есть пчела работает сейчас на гнездо. Вона делает полностью на каждой рамке с расплодом. Венцы такие хорошие уже даже начинают подпечатывать там медочек. Ну крайние рамки заливаю, так как они у них уже пустые, можно сказать, были. Я хоть и выдавал им рамки в запаса, но тем не менее дивлюсь, что пчелки семьи попросідали. И так изрядно попросідали. Ну сейчас, я думаю, матки активизировались, взяток пішов. Дивлюсь, что есть много червы, одноденки. Ну, то есть маточки почали хорошо лучше работать. То я думаю, трошки нарастятся семьи. То есть еще есть надежда, щоб челки что-то принесуть, наносять. Так что, друзья, вот такие все дела. Ну вы бачили, нектар капает, взяточек який есть. Як Погода, конечно, не дає, надо влага, Влаги немає. Солнце жара, 40 градусов в тени, 39-40. Так что вот так, неутешительно. Сейчас бы хороший бы дождик такий, чтобы прошел. Температура пропала бы до 30 градусов днем. Вообще, я думаю, тогда взяток шикарный был бы. Ну вот так, друзья, что есть, то есть. До новых видео. Всем хороших мы до сборов. Всем удачи, мирного неба, всем пока.